Коли бачила афіші у місті, думала, ну коли ж цей хлопчина прийде до нашої студії, він прийшов і не просто так, і не з пустими руками. Справжній владар у нашому ранку. у тебе тут наносять дуже шикарна подія. Я думаю, якою пишаєшся не тільки ти, а й ті люди, які я тобі допомагають час життя. Я кажу про твій сольний концерт. Да, доброе утро. Во-первых, всех с праздником. Вас с праздником, простите, что немножко задержался. Очень рад вас всех видеть. Вот. И да, действительно, последний месяц я был занят исключительно подготовкой к этому концерту. В общем-то, два года моей жизни я попытаюсь вместить в это в это перформанс-шоу, я не знаю. В общем, все, что можно было интересного туда вставить, я туда транспозировал. Вин, будете? Он состоится 11 октября. Взагалі дуже дуже швидко. І Гарно, телеканал М1 – інформаційний партнер по да, майбутньому концерту. Як можемо, так і допомагаємо. Чесно слово. Він називається Смисл жизні да. що ти туди вклав. скажите скажу окрім кроме двух років своей жизни, что, ну, что с тобой ведь и, может, там какие то песни, какие там, ну, что-то, что того, собственного. Чьи есть что-то? Ну, конечно, в, в жизни любого искреннего артиста должно быть все автобиографично. Ну, впервые в моей жизни. Э я руководился принципом не сделать шоу ради шоу или концерт ради концерта, а у меня была конкретная идея, конкретный месседж, который я хотел донести до людей. Что главное в жизни это любовь, большая любовь, не просто к какому-то конкретному человеку, а любовь к жизни, к миру, к себе, к людям. И когда человек любит, он умеет прощать, он умеет не ревновать, он умеет отпускать, он умеет не держать обиду. И вот борьба со своими негативными качествами является, собственно говоря, смыслом жизни. Че ты закоханный, Влад?

А Алеша недостаточно? Ну, я не знаю. может, Можливо, ты хочешь еще какого-то музычного смысла добавить до того, что будет? Я просто скажу, что будет много других элементов, не связанных там, с исполнением. Ну, впервые в своей жизни я привлекаю танцоров. И мы сделали интересные такие постановки. Одна, это вообще... Я Пока не буду опережать время, но, в общем, это пол-арт-шоу. Это танцы на пилоне. Но это совершенно не пошло, а это очень красиво. Я надеюсь, вы придете и посмотрите. А будут еще какие-то сюрпризы, которые ты подготовил своим глядачам? Заинтригую. вы Ты это все рассказал. может, я специально привлек к этому концерту режиссера, mm -hmm. э, режиссер Тоня Набрева. Это человек, который много клипов уже выпустила на телеканал М1, в том числе группы Скрябин, там и и Курылы, где я снимался, когда-то в mm -hmm. мои ноги снимались. Вот. Mm -hmm. Она, э, безусловно, человек, который очень творческий. Я не хочу выдавать все секреты, потом будет неинтересно. Mm -hmm. Ну хорошо. Mm -hmm. Но, вот я Но я хочу сказать, это... что будет телеверсия и я надеюсь, что М1 покажет этот концерт. Если информационные партнеры, куда мы дойдем с этой лодки, как ты говоришь, с этого човна. Сегодня профессиональное свято у тебя, если ты не знал, сегодня Всесвятный день музыки, ты у нас композитор, я тебе на всякий случай нагадую, мало там чего. И... Все мы композиторы, каждый по своему. Да, в том или ином смысле. да. так, Когда у тебя началось... Когда у тебя началось? Началось, а на меня не композитор. Ну, Началось это не запланировано, наверное, где-то с лет 10-11. Но подбирать мелодии осталось где-то в 5 лет. А вообще, если человеку увлекается музыка, то это, наверное, ещё в утробе матери происходит. Если мать любит петь, если мать любит слушать хорошую музыку, то это все передаётся как-то по генам, по наследству. Тобі менше ніж мен казали, що слухала твоя мама, коли була вагітна тобою? Ні? О, вона слухала класичну музику Чайковського в основному. Ну тоді все потрібно власне, ти пишеш пісні тільки для себе чи, в принципі, для Льоші написав, я знаю, для Наталки Могалаевской, кому еще пощастило спевать твои песни? Ну, вот, вот сейчас будет э, Козловский петь песню. А вообще, да, я сейчас пишу песню, готовлю один международный такой проект. Я надеюсь, в этом году он будет реализован. То есть уже с артистом с другой стороны. Ну, в принципе, я не гоняюсь за громкими именами. Для меня самое главное, чтобы песня совпала с артистом. Вот. А в дальнейшем, конечно, я планирую работать более плотно, как автор, и для людей, потому что всю жизнь не будешь стоять на сцене и петь, а насколько я слышал сегодня в одном интервью, Аня Лорак сказала, как-то маловато, маловато материала хорошего, нужно работать над этим. И так Влад Дарвин докладывает до эту целую руку. <свят> Буквально, сразу после следующего видео, ты нам заграешь, заспеваешь какую песню? А песня называется «Сохраню любовь», но она будет в несколько другом варианте, немножко преджизованной. Эксклюзивно. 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 телеканала морген! Він вже зайняв своє місце. Місце рядом з ну таким електронним, але фортепіано. Я б сказала, він зайняв своє місце під сонцем, тому що у талановитих людей інакше не виходить. Владар він сьогодні в нашому ефірі. А ексклюзивна пісня, як ми обіцяли, вже зараз у нашому ефірі. Але перед цим у тебе здається, якийсь сюрприз. Буде. Да, дарагі телеканалу телеканала М1, Я вас хочу пригласити. А на свою презентацию. Вот вам Все, я побег. два пригласительных... Я, я побег за клетками. Да. А, я надеюсь вас увидеть и также надеюсь увидеть телезрителей телеканала да, М1. Mm -hmm. вот. Дякую а вам, сейчас... друзья. И теперь просим, просим! Просим! Всех с праздником! Не осталось на земле никого, кроме тебя. Всех уносила прочь, но изранено. Сердце мое бьется пока ты озаряешь ночь. О, -о, -о, -о боль не вечная, боль зреется. О, -о, -о, О, но внутри меня то, что навсегда. сохраню во имя Тебя. В этом городе на небе нет звезд, но куда познается вино рекой. Мне не пьяно, мне твою бы ладонь держать до конца, держать и уйти с тобой. Что навсегда до да глубокой до старости, до невиданной нам храбрости до всемирного покаяния я любовь сохраню во имя Тебя до глубокой до старости, до невиданной нам храбрости до всемирного покаяния я любовь сохраню я любовь сохраню. Я вновь у неба попрошу под солнцем или луной. Будь со мной, будь со мной, будь со мной. Да до глубокой достай. Всемирного покаяния Я любовь сохраню Во имя тебя Во имя тебя Во имя тебя Спасибо большое. дякую тобі, друже. цю пісню на концерті, і я чесно втрачу свідомість від щастя. Спасибо. <світнє> Експериментуй кожного дня. Наскільки я знаю, це інша версія цієї композиції. Да, да, да. так да. дякуємо владу дарвіну за те, що він сьогодні прийшов до нашої ефіру. У нас продовжується всесвітній день музики. І все це буде відразу після корисної інформації morning.